Настал новый день, нас солнце ждет, своим путем идем вперед. Улыбаемся весь год, ведь это новый день. Не жди чудес, развей тучи до небес, чтоб видеть мир и петь. Настал новый день. Ветер. Я говорю, попробуй. Да не буду я эту жижу глотать. Боже, полночь, ты ничего не понимаешь. Этот лаймовый мохито — алкоголь. Лучше попей моего бананового коктейля. Понс, как ты думаешь, что лучше? Ну, если честно, я свое предпочтение отдал воде, чаю, сокам без мякоти, компоту и другим более жидким напиткам. А я тебе говорю, попробуй. Да не буду я своих родственников есть. Ну пойми, полночь. Если ты будешь питаться одними чизбургерами, то ожиреешь, потом у тебя заболит желудок, а потом пойдут осложнения, а потом тебя будет тошь. Ой. Это смерч. Спасайтесь, кто может. Боже мой, я теперь из-за этого смерча без свинарника остался. Кажется, я уже догадываюсь, кто это был, надо бы над ними подшутить. Вот теперь на ту Берри похож, но только голос что-то не похож. Вот теперь нормально. Они еще ответят за мой свинарник. Уа! Что это было? Лучше бы попил бананового коктейля. Только не это. Ред и Луна чуть не развелись. А вот Нопик и Моника любят друг друга, как не разлей вода. Чё? Ты вообще кто? Я же ваша жена, Берри. Вы что, не узнали меня? Если ты Берри, то скажи, какое твое любимое блюдо. Гамна Пильгера. Да, это она. 100% Берри. Привет, мальчики. Ну, выжили после смерча. Я вот приготовила пирог с мали. А это кто? А я думал, это ты, а тут вторая ты. Берри, это я, а это какая-то НН Капибара. Да это ты, НН Капибара. Ты даже на меня не похож. Нам нужно выяснить, кто из них Берри, а кто фрик. Подождите. У меня кулон засветился. Значит, я знаю, что делать. Ну-ка. Какой лучший шип? Луна и Ред? Или Моника и Мопик? Моника плюс Нопик равно лучший шип этого года. Посмотрим, там ли поженятся твои осел с свиньей.